Такого я точно не ожидала. За все время работы в мастерской наконец-то я создала своего третьего мишку. Делала уже я его не полностью одна, а совместно с мамой. Мы поделили работу так, чтобы всем было удобно, и каждый сделал ту свою часть, которую делает лучше всего. Итоги этой совместной работы поразили меня невероятно. Подождите еще пару секунд, и вы увидите этот результат. Не забывайте написать в комментариях, как вам. Мне будет очень приятно. Думаю, это один из лучших наших мишек.